Это древняя косилочка. Кони тянут, редуктор, колеса. Тут все передаточное число идет сюда вот и там таким делом сегменты двигались и пришло косить вперед давайте коняку запрягаем будем сейчас инструментов пожалуйста тебе есть вперед назад тормоз Ух выключил, поднял, опустил. Прикольно все это дело. Это гребка. Зарезаю я на ней, не убьюсь. Опять же. Опять же седаешь. Конюсь тянуть. Бляха. Это гребка. Собрати сіно чи солому, педаль, речах, грабли, коні тягнуть. І ти як козак видиш вята, збираєш сіно. Так, ще пух для похопи. Смотри. Опять же коняку запрягаєш. упирайся, регулируешь глубину спашки. Лошадки тянут, ты регулируешь. Ну, это более новей модель, я так понимаю. Более усовершенствована. Тот же самый плунг. Это так крестьяне землю обрабатывают. И фермеры землю обрабатывали. Да, вот так они и жили.